Поговорим более подробно о симптомах аллергического ринита. Первыми признаками заболевания являются отек и заложенность носа? Ну, вы знаете, это не первый признак. Это один из первых признаков, потому что там могут быть и зуд в носу, и чиханье. Но, в принципе, это один из первых признаков – отек, заложенность носа. И, безусловно, обращаем внимание на причины возникновения этого состояния, как они проходят, в какое время суток, в контакте с какими веществами. Одновременно две ноздри закладывает или одну, поочередно, не поочередно. На какие лекарственные вещества реагируют, на сосудосуживающие или на прием антигистаминных. Или проходит самостоятельно при, скажем, причинный аллерген находится в помещении. Заходит человек в помещение, на работу, на учебу, там спортивный зал, у него закладывают нос, все, появляются признаки аллергического ринита наравне с другими. По окончании тренировки, по окончании работы, учебного процесса выходит на улицу, приходит домой, все, у него все проходит. Причем это довольно часто, это я вам рассказываю то, что пациенты мне рассказывают. То есть вышел на улицу, пока домой доехал, все прошло. То есть это один из признаков, ранних признаков аллергического ринита. Зуд и жжение также всегда сопутствуют аллергическому Безусловно, риниту. кроме заложенности носа, либо сначала появится зуд в носу, потом заложенность носа, либо появится заложенность, потом появится зуд в носу. Может быть ощущение жжения в меньшей степени, но может быть. Ощущение жжения будет уже больше все-таки, когда пациент, кроме аллергии, на фоне аллергии, на фоне заложенности носа, часто применяются сосудосуживающие бесконтрольно препараты. Когда уже есть там определенное воздействие препарата на слизистую, тогда может присоединиться жжение, хотя может быть и самостоятельно. То есть такая реакция у пациента, что при контакте с аллергеном идет аллергическое воспаление, идет отек слизистой и могут быть ощущения в виде жжения. Чаще зуд, но может быть и жжение, да. Выделения из носа появляются сразу, и как они выглядят? У меня, к сожалению, нет процентного такого, сказать, таких цифр. Но по своей практике скажу, что иногда бывает больные, как говорят, как ударило, зашел, 10 минут и готов. Все, ринорея, чуть ли не водянистая, отделяемая, не то что слизистая, вода из носа течет, чихание, все и так далее. Тут же появляются симптомы, присоединяются через какое-то время симптомы конъюнктивита и поехали. А бывает, человек заходит, начинается все постепенно, и отделяемое из носа появляется уже либо скудные, либо обильные через какое-то время, через час, два, три, а то на вторые, третьи сутки, то есть по мере того, как идет контакт с аллергеном. То есть, наверное, играет роль и индивидуальная чувствительность, и разрешающая доза аллергена, которая поступила больному. И уже отсюда будем оценивать выраженность аллергической реакции, ну и, соответственно, и реакцию на вот эти сигналы, реакцию слизистой, ну и состояние самой слизистой, способности ее к секреции, либо активной секреции, либо неактивной секрета слизи. То есть я уже говорил, если там ринорея, то есть, как правило, это слизистые прозрачные выделения, без гнойных примесей, то есть на ровном благополучии все с носом было нормально, раз нос заложило, и тут же уже через полчаса начался насморк. Это обильный, иногда не обильный, но это водянистые прозрачные выделения, которые, в принципе, кроме собственного дискомфорта и дискомфорта окружающим, никаких подозрений не вызывают. Но, опять же, 5-10 минут и платок мокрый, иногда даже выкручивай. И, как я уже говорил, больной в сутки может терять до 2-3 литров жидкости через нос. Это достаточно большая потеря, которая требует восполнения не только жидкости, но и солевыми, восполнения солей в организме. Поэтому достаточно неприятное состояние, требующее лечения. Если прозрачные выделения сменились зелеными, это говорит о присоединении вторичной инфекции? Да, если прозрачные выделения сменились зелеными, это говорит о присоединении вторичной инфекции. Опять же, на недавних встречах с лор-врачами поднимались эти вопросы, обсуждались они, кто говорит, что все-таки это проявление аллергического ринита, кто говорит, что это инфекционный ринит, но я в своей практике скажу, аллергический ринит – это чистый нос.
Если присоединились зеленые сопли, значит присоединился микробный компонент. Или вторично, или там на фоне аллергии пошел какой-то ОРВИ, то есть, ну или где-то что-то не так сделали. Ну, либо еще можно думать, особенно если у детей, если на фоне аллергического ринита с одной ноздри идут зеленые сопли, со второй ноздрёй там, ну, заложено, то еще тут можно и нужно подумать о инородном теле. Ребенок не запихнул ли туда чего-нибудь. Но это уже нужно вести к лор-врачу с тем, чтобы разобраться. Потому что либо будут с обеих носовых ходов эти зеленые выделения, гнойные выделения, либо, если из одного носового хода, значит, все-таки там есть какая-то, или была какая-то травма, или там он пальцем залез себе и сломал его там, и этот самый травмировал все, или туда еще и с этим пальцем что-то загнало, и оно там у него находится. То есть это требует уже сторонней помощи. Вообще без насморка может протекать аллергический ринит? Да, может протекать, но, вы знаете, не так часто, но может быть заложено. Это, скажем, готовность к тому, чтобы появился насморк, это может быть заложенность носа, которая может сочетаться с частым чиханием, ощущением отека вот, вообще полностью вот этой лицевой части. То есть достаточно неприятное ощущение. И могут протекать, да, такое бывает. Чихание при аллергическом рините носит приступообразный характер? Знаете, по-разному бывает. Бывает это и серия из 2-3, из нескольких десятков чиханий, что особенно неприятное для больного, для окружающих. Бывает это часто повторяющееся, там чихнул, там 2-3 минуты опять чихнул, или там 3-5 минут прошло. Бывает, ну как идет контакт с аллергеном, то есть накапливается какая-то разрешающая доза, все, больной чихнул, носовой ход прочистил, там в принципе вроде бы как наступило облегчение до следующего. А бывает, запускает целую серию, 1, 2, 3, 4, 5, особенно при первом контакте, при острых каких-то всплесках. То есть, да, есть чихание, может разными сериями ходить, разной кратностью, разной частотой, но момент неприятный. Всегда ли при аллергическом рините закладывает уши? Вопрос такой достаточно спорный. Потому что, ну давайте вспомним, немножечко нужно вспомнить анатомию, за счет чего происходит заложенность ушей. Заложенность ушей происходит за счет того, что у нас существует наружное ухо, среднее ухо, внутреннее ухо. Наружное ухо – это наружный слуховой проход, соединенный с внешней средой, куда поступает воздух, свободно общается, и колебания воздуха передаются на барабанную перепонку, которая герметично уже закрывает среднее ухо. Там через цепь слуховых косточек передается уже колебания на внутреннее ухо. Но фокус заключается в том, что полость там, она как бы закрыта, где находятся эти косточки, она уже стерильна и условно стерильна. И наполнена воздухом. Фокус заключается в том, что при изменении давления, даже атмосферного давления, перепады там ясно, пасмурно, дождь, хорошая погода, тем более если подниматься вверх-вниз, особенно когда там на самолетах набираем высоту, то есть будет воздух расширяться, будет сужаться, это будет приносить неприятные ощущения. Природой предусмотрен сброс вот этого лишнего давления или наоборот подкачка воздуха, если это необходимо, через клапан, так называемую Евстахиеву трубу. Евстахиева труба – это труба, которая идет от среднего уха и в ротоглотку и заканчивается в устьях, ну, ее устье, ее входное отверстие находится на входной канал на уровне трубных миндалин. И, собственно говоря, нужно еще помнить, что Евстахиева труба открывается во время глотания. То есть мы помним, да, что когда, помним, не знаю, знаем, но вот в самолете летишь, начинают уши закладывать, что говорят, глотни. Глотнул, и оп, все, и уши стали. Опять там тык-тык-тык-тык, уши заложил опять, глотни, оп, и оно, щелчок, и уши стали. Щелчок, оно раз, и уши стали. То есть труба работает, все хорошо. Опять же, один из методов для саперов, еще из древних времен, ну, древних времен ведения войны, я имею в виду, когда начали работать со взрывными устройствами, то при взрыве, при ожидаемом каком-то взрыве и все остальное предлагается саперу открыть рот с тем, чтобы уравновесить давление в ротовой полости, в слуховой трубе и тем самым профилактировать, не всегда избежать, но хотя бы профилактировать разрыв барабанных перепонок.
То есть, ну, такой достаточно примитивный способ, но, говорят, помогает. Собственно, при аллергическом рините не будет закладывать уши. Но уши может заложить при аллергии как таковой, потому что прямого сообщения носовой полости со средним ухом нет. Мы уже выяснили, это трубные миндалины, да? Но учитывая, что эпителий, который выстилает вот эти все структуры, он в принципе похож, то вот эта воспалительная реакция может распространиться на соседние структуры. Первое. Второе. В принципе, вот эта сама аллергическая реакция, аллергическая готовность может также распространиться и на вот этот эпителий. Ну и, наконец, при акте глотания все-таки восходящим путем какая-то часть постепенно может аллергена продвигаться, вызывать локальную аллергическую реакцию. То есть это редко, но бывает, и заложенность ушей здесь нужно рассматривать либо с общей аллергической реакцией, либо, возможно, с присоединением какой-то, нужно уже смотреть, там, вторичной инфекции, вторичных каких-то нарушений. То есть это нужно обязательно обратиться к лор-специалисту, к лор-врачу, чтобы посмотрел барабанную перепонку, чтобы, если необходимо, значит, сделали снимок, то есть определиться, что происходит там, почему уши заложило. Может, причина совершенно не связана с аллергическим ринитом. Как аллергический ринит сказывается на состоянии глаз больного? Может ли развиться конъюнктивит на его фоне? Ну, вы знаете, ведь не аллергический ринит запускает аллергию. Это аллергия, аллергическое заболевание, состояние аллергизации организма запускает те или иные процессы. Как конъюнктивит может протекать самостоятельно аллергический, как аллергический ринит может протекать самостоятельно. Но могут происходить и совместно. От 15 до 40% идет, по оценкам разных специалистов, но я более склонен к цифре 40, то есть если не 50%, это риноконъюнктивит. Во-первых, для внешней среды, для контакта с аллергеном, это обе открытых системы, что глаза, мы контактируем с внешней средой, что воздух, мы гоняем его туда и обратно. Да, мы постоянно контактируем с аллергенами. Первое. Второе. Давайте помнить, что все-таки есть носослезный канал, через который могут общаться эти структуры. И таким путем может идти реактивное воспаление. Но все-таки здесь причину первичную, наверное, нужно усматривать все-таки в болезни самой, аллергия. И дальше уже, наверное, как бы сказать, индивидуальной, что ли, предрасположенности или чувствительности к протеканию данного заболевания. У кого-то более бурно будет реагировать нос, у кого-то будут работать глаза, а, как я уже говорил, 40, если не 50, по моему мнению, больший процент будет работать и то, и другое. То есть, опять же, слизистое, строение слизистой приблизительно одинаково, реагирует она тоже приблизительно одинаково, доступ аллергена идет и там, и там. Это два самостоятельных процесса, которые могут протекать совместно. И с тем, чтобы аллергический конъюнктивит запускал аллергический ринит, это неправильно. И с тем, чтобы аллергический ринит запускал аллергический конъюнктивит, это тоже неправильно. Это индивидуальная реакция, индивидуальное проявление данного пациента на данный конкретный случай. Потому что в большинстве случаев у него идет ринит, но сегодня пошел риноконъюнктивит. Либо в большинстве случаев у него там, при контакте с аллергеном идет ринит, потом присоединяется конъюнктивит, либо сразу потекли нос и глаза. Но сегодня у него только ринит. Ну вот так вот он говорит, сегодня меня, слава богу, только один нос мучает. Хотя всегда и нос и глаза. Поэтому это два как бы самостоятельных процесса, которые могут протекать одновременно.